Всем привет. Один зритель написал, что вашу задачу мы решали всей семьей. Я подумал, вся семья должна обладать довольно большими математическими познаниями, чтобы решать некоторые наши задачи. Ну вот, эта задача точно для всей семьи. Посмотрите, что дано. Дан квадратик со стороной 10, то есть 10 на 10, его площадь равна этого квадратика 10 в квадрате 100. Далее взяли и разрезали квадрат по синей линии, как показано на рисунке. Получившийся треугольник сверху, сдвинули вниз, скажем так, на одну клеточку по вертикали. И вот получился у нас прямоугольник, в котором мы переклеили вот этот лишний оставшийся треугольничек. И прямоугольник имеет размеры уже 9 на 11. И площадь теперь этого прямоугольника равна 9 умножить на 11, 99. Вопрос, куда же подевался 1 квадратный сантиметр? Пока вы думаете, я скажу, что я рассмотрю два подобных треугольничка, красный и вот этот закрашенный. Нижний катет нашего красного треугольничка единица, х, а левый единица. А соответствующий катет закрашенного треугольника будет равен 10 и второй катет 9. Тогда из подобия треугольников следует, что х относится к единице, как 10 относится к 9. Откуда х равен 10 девятым? То есть 1,1. Оказывается, наш треугольничек, в силу того, что синяя линия идет не по диагонали, не под углом 45 градусов, а вот этот угол будет больше 45 градусов. И следует, что у нас треугольник красненький неравнобедренный прямоугольный. И тогда длина нашего прямоугольника будет не 11, а сколько? Правильно, длина будет 10, вот это 10. Да, плюс длина вот этого катета, который мы нашли. 1,1, 10 и 1,1. Вся длина будет равна 11,1. Или 11,1 это 109. И тогда все верно. Площадь будет равна не 9 на 11, то есть не 99, а площадь этого прямоугольника будет равна 9, это вот эта законная сторона, 9 умножить на 109, то есть площадь по-прежнему 100, и никуда ничто не пропало. Всего хорошего, решайте всей семьей. Подписывайтесь на канал, с нами был Валерий Казаков.